Юрий Анатольевич, Гаврилюк Игорь Витальевич, я представляю Союз ветеранов Афганистана города Василькова и района. 30 числа этого месяца мы проводили общий сбор, где приняли единогласное решение поддержать во втором туре Виктора Федоровича Янковича. Сам Бог нам велел это делать. Почему? Потому что наше руководство украинское, и все спилка ветеранов Афганистана в лице Чернописского поддерживает и идет вместе с Виктором Федоровичем. Но я хочу сказать, положа руку на сердце, что в первом туре мы, к сожалению, не голосовали за Виктора Федоровича. Большинство моих товарищей отдали свои голоса за ТГИП. И я поясню почему. На самом э, начале президентской кампании гонки, перед первым туром, к нам пришел э, на собрание Рудос Александр Николаевич. Он возглавляет городскую организацию Совета ветеранов. Выступал перед нами, рассказывал о программе, рассказывал о том, э, Нормально мои товарищи боевые восприняли его выступление. Но, к сожалению, напомнили ему о том, что два года назад по решению собрания я обратился к руководителю районной организации Олегу Мазер, который возглавляет районе в партию регион. Подошел к нему, это было на сессии городского совета, и сказал, Олег, у нас хорошие отношения в то время были, мои товарищи в основном беспартийные. Мы просим принять нас Заявлениями придем к тебе в партию регионов. Причем при депутатах городского совета он мне сказал, Игорь, мы никого не принимаем. У нас в партии регионов сегодня закрытый бизнес-клуб. Это было сказано на сессии городского совета, где 46 депутатов это слышали. Значит, я довел эти слова до собрания афганцев. Афганцы, конечно, осудили. Но, к сожалению, Олег по до сих пор не пришел и не извинился за эти слова. Я думаю так, что тот бизнес-клуб, о котором он говорил, это бизнес-клуб, где Мазепа забрал сегодня у жителей города Василькова стугну, где на расстоянии трех с половиной гектаров построил ресторан, города назвав его Мазеп, назвав его Бабая. Забрал пляж, 50 метров в зону, забрал выход к стугне, загородил забором, до сих пор надпись на заборе стоит «Мазепа, верни берег людям», где забрал тротуар на называемый «щитрячком» в народе. Здесь присутствуют жители Василькова, они знают, о чем я говорю. Почему мы всегда обращались к Танне Владимировне сухих, как к народному депутату? Нас никогда никто не прогонял, всегда помогали. И почему в лице Олега Мазепа такое отношение к ветеранскому движению? Объясните. Я не знаю, как жители Иванковича относятся, но скажу так, что не красит этого руководителя то, что вот здесь, напротив остановки Лесная, у него маеток за миллион двести тысяч долларов, понимаете? И такое отношение к ветеранскому отношению. Я хочу сегодня от всех своих товарищей выдержать значит, выступить в поддержку Виктора Федора Януковича, обратиться к вам и к нему лично, что такие лидеры не красят. Тот процент, который он дал по району, сегодня показывает его как руководителя. Когда партия регионов набрала всего 17,7%, а при всем при том Юлия Тимошенко более 44%. Где собрали все прихильники Виктора Януковича? Я так понимаю, и я его лично поддерживаю. Но прошу вас, если будет дальше продолжаться, и лицо районной организации будет представлено в лице МАЗЭП, то поверьте мне, ни на выборах, ни в город, ни в район партия регионов не наберет того, чего он сейчас здесь обещает. Спасибо. Спасибо вам за эмоциональное расчисление. Я думаю, что мы разберемся. с моими партийными коллегами. У нас, конечно, никакой не бизнес у нас э, принимают всех, у нас партия э, регионов, при том, что было э, полтора года назад 10 тысяч членов, сегодня уже 20 тысяч членов по области, потихоньку она растет. И принимаем мы туда людей не за деньги, не за какие-то там блага, а тех, кто хочет заниматься экономикой. Потому что экономические вопросы сегодня, на мой взгляд, те, которые нужно решать для страны. Политика вся ушла в сторону. Политика уже меньше интересует людей. Надо заниматься экономикой. И только тогда страна будет считаться, когда она будет экономически сильной и будет иметь авторитет в мире как страна, которая не ходит, правительство, которое не ходит по миру, не собирает деньги, не просто какие-то кредиты, а имеет деньги для того, чтобы дать самих. Поэтому ми сосредоточены на решении экономических вопросов. Ми хотим, щоб наша страна була независимой и сильной. І зараз вже настав час, щоб всі українці нашої країни об'єднались для того, щоб це зробити. А потім всі ці партійні, якісь речі, непорозуміння, ми владнаємо, я здоров'я ці організації, я запрошую вас, і ми відверто поступуємося, хто там. Що набудував, хто там що наговорив, я впевнений, що ми там порядок не ведемо. Такого не буде, що це є якісь образи, є якісь там не повинні. Але я хочу сказати, що тут, наскільки я зрозумів, тут зібралися селищні голови, керівники освітян, керівники лікарів. І якщо є питання професійне, там, які турбують людей, будь ласка, партійне питання ми потім розглянути.

Реформи місцевого самоврядування. Якщо говорять всі сили про те, що сервака роздається. І ми тут на місцях відчуваємо, щоб реальна влада прибула все таки до місцевої влади. Я передбачаю, що відмість ваша буде позитивна, але тоді уточнюю, в які терміни передбачається провести реформу. От приблизно. Десять запитів. питань було до мене протягом цього тижня, коли я їздив по району і спілкувалася ситуація місцевого самоврядування. Питання було різні. Починаючи від меж сіл, то буде збільшення розмежування, щоб можна було селищам дати більше можливості розвивати, залучити інвестори, давати якісь площадки для будівництва. Це турбує всіх. Друге, навіщо б, е, уряд забрав гроші місцевого самоврядування спож э, рахунків госпозначенства наприкінці року? Скільки буде податків залишатися на місцевому рівні? То от приблизно такі питання, квінтесенція того, що казали сільський борг. Що стосується, от, я правильно зрозумів, ці питання наборіли сьогодні? или еще есть по сельскому... Бюджет, бюджет, бюджет. Я уточню, вот это спорение в оконкун, на Римне районе областей. Uh -huh. а, ну, то, то, то есть это... Внимание, uh -huh. Значит, ключевые, ключевые пытания, которые будут внесены нами в законодательство. Причем вот тут я хочу сразу сказать, мы будем объединивать весь парламент, и все, кто не надважает на политическую окрасу, что это будет. Это то, что мы запропоновали 50.